Я тайно и горько ревную, угрюмую думу тая. Тебе бы, наверно, иную, светлей и отратней, чем я. За мною такие утраты и столько любимых могил. Пред ними я так виновата, что если б ты знал, не простил. Я догасвекликлик. Не. Natürlich, du hast den gekriegt. Okay. Ja. So viele? Noch einmal von Anfang an, ne? Ja, dann klick nicht weg. Ja, okay. Mach langsam. Ich sag dir, wenn es zu Ende ist. Ja, okay, mach das. Ja? Ja. Ja, deine, also von hier jetzt oder von hier? Von hier. Ja, deine и горько ревную, угрюмую думу тая. Тебе бы, наверное, иную, светлее и отраднее, чем я. За мною такие утраты и столько любимых могил. Пред ними я виновата, что, если б ты знал, не простил. Я стала так редко смеяться, так злобно порою шутить, что люди со мною боятся о счастье своем говорить. Вайта. Я? Недаром во время беседы, смолкая глаза, отвожу, как будто я тайному следу далеко одна ухожу. Туда, где ни мрака, ни света, сырая рассветная дрожь, и ты окликаешь: «Ну где ты? О, знал бы, откуда зовешь!» Еще ты не знаешь, что будут такие минуты, когда тебе не откликнусь оттуда, назад не вернусь никогда. Я тайно и горько ревную, но ты погоди, не покинь. Тебе бы меня и иную, незваную иных пустынь. До этого смертного лета, когда повстречались мы, до горестной славы, до этой полсердца отнывшей зимы. Подумать и точно осколок, горя, шевельнуться в груди, я стану простой и светлей, тверже мне, что любишь, твержи. Perfect.